Кижить представляє? Як багато у світі цікавих професій. І як складно знайти одну єдину відповідь, коли дорослі запитують: ким ти хочеш бути? Ким же я хочу бути? Ось вже ходити. Ми дивимося тільки те, що потрібно тобі. А я хочу зайти в канстовар. Ну який канцтовар? Мені треба вже додому швидше бігти. Зараз гості прийдуть, мама попросила поприбирати, а мені так не хочеться. Ну, якби мені хтось допоміг, ну, наприклад, робот. Я чула, що є таке. Буде тобі робот? Я знаю де справді угу. ходімо. Доброго дня. Доброго дня. А, здравствуйте. Привет, Саша. Ты пришел до делать робота? Та ні, а можна зробити робота прибиральника для Віки. Просто вона жахливо налюбить прибирати. Ну до чого тут налюблю прибирати? Просто в мене катастрофічно не вистачає часу. Давайте не будемо спорить. А роботи-уборщики чуть попозже. А сейчас познакомимся. Меня зовут Алексей. Я Віка. Очень приятно. Давайте вип'ємо чай или кофе? Чай. Чай. Отлично. Пойдём. Знакомьтесь, робот Мишнер. Ну, к словам Миша. Можно и так. Он приготовит нам чай по-английски. А я кинцы сделать? Ну, зараз побачишь. Запускаем программу приготовления чая по-английски. Абсолютно все движения, эмоции и все действия, которые выполняют этот робот и другие, сейчас записаны с помощью программы алгоритма, который создал человек. А в будущем мы видим, что робот будет обладать искусственным интеллектом и сможет самостоятельно уже принимать решения и действовать на свое усмотрение. Конечно же, только во благо человечества. Классно. Прямой. Спасибо. Ммм, очень Вы знаете, я впервые пью с рук робота чай. Ну, а теперь тебе, Саша. На приготовление чая по-английски обычно уходит минута 20. Пока... Миша готовит чай, я немножечко расскажу о нем. Его особенность в том, что он сделан руками детей в нашем центре. Саш, помнишь, как мы здесь с тобой спалили диодный мост? Чего мы только не палили. Так, чай готов. Спасибо. Приятного чаепития. Миша, ну ты просто вундеркинд. Шкода что он меня сейчас не слышит. Наверное, он бы посмехнулся. Почему же не слышит? Слышит. И даже может тебе улыбнуться. Справди? А він ще й бровами водить і очима кліпає. Ну, побач. Да, робот Мішнер у нас дуже компанійський, тому його ніжно називають Міша. І він дуже любить хорошу компанію. Віка, у вас з Мішою чудовий дует. Так. Ми точно одне одному подобаємось. Як ви вважаєте, в майбутньому роботи повністю замінять людську працю? Да, и человеку будет очень комфортно и удобно нажать там кнопочку или даже голосовой командой э, попросить машину сделать то или иное дело. Ну, от голосовой это мне подходит, сказала, и робот прибирает. До речи, робот-прибиральник? Немножечко попозже. Терпение, Викуся. Ребят, хочу вам еще сказать, что вы сейчас выпили не простой чай, а чай с интересным набором микроэлементов, который влияет, конечно же, на ваше здоровье. Этот набор подобрал для вас робот. А другой робот способен оценить состояние вашего здоровья. И сейчас мы этим и займемся. И на вещи потребно. Посмотрим газовый состав воздуха, выдыхаемого воздуха. И в частности, наличие в нем углекислого газа. Саш, ну ты уже точно знаешь, мы с тобой проходили эту тему. Какие же кровяные тельца переносят углекислый газ и кислород? Я знаю, это очень просто. Значит, есть червоные кровяные тельца. Эритроциды. Ага, и рухаются они по специальным кровяным канальцам, которые распространены по всему нашему телу. Так. Все верно. Саша, Вика, вы молодцы. Вика, предлагаю тебе посмотреть, какой же газовый состав э, выдыхаемого тобой воздуха. Это безопасно? Конечно, безопасно. Сейчас мы подберем насадочку. Набирай побольше воздуха и выдыхай в эту трубочку. Да, только чтобы сильнейше, угу. чтобы было видно. добро Ну, я смогла? Ну, этого достаточно. Мы видим, что в воздухе выдыхаем это больше, с большей углекислого газа, чем в окружающем у нас, у нас, воздухе. Ну, вы знаете зависимость. Чем больше мы физически нагружаемся, тем больше будет в выдыхаемом воздухе углекислого газа. Угу. Если мы хотим стать водолазами, либо космонавтами, да, когда там мы работаем в скафандре. Потребно тренироваться. Да, тренироваться. И тогда э, наши эритроциты становятся больше, они лучше окисляются, лучше переносят кислород в организм, и углекислого газ как продукт обмена в окружающую среду. Ну, это, конечно, хорошо, но, если честно, то я не поддерживаю роботизацию именно в медицине. Ну, Віко, тобі що, подобається стояти в чергах і витрачати весь свій час, навіть якщо тобі просто потрібне елементарне обстеження. Це ж можна швидко і просто зробити вдома. Ну, звичайно, не подобається, але все ж таки я не довіряю роботам. А зря Віка. Тому що роботи зараз практично у всіх областях э, жизнь деятельності чоловіка. Якщо це медицина, то це і лапароскопічні операції. которые проходят совершенно бескровно. Ничего себе! Роботы используются в космосе, там, где человеку очень сложно, там, где большая радиация и другие вредные факторы. Туда запускаются роботы, и они делают очень точный анализ, допустим, состава грунта или состава атмосферы. Можно ли в будущем туда приехать человеку, выселиться человеку и совершать какие-то действия, может быть, колонизировать планету? Я дочитала еще на лети такие роботы, как ловлячка Маривца, правда? Да, есть такой робот, конечно, но ловит он комаров не за тем, чтобы он нас не кусал, а, а за тем, чтобы проанализировать комара, На наличие различных болезнетворных вирусов вірусів бактерій переносчиков различных болезней, допустим, в тих странах, в которых обычно у нас прогнозуються епідемії, различные бувають епідемії. Ми можемо вже устанавливать такі прибори, які без участия человека определяют нам, що допустим там є опасность. і ми можемо приймати соответствующие меры уже. Багато роботів спускають на голови чтобы щоб підняти кораблі, які лежать на дні багато років. Ну, не так уже много роботов на данный момент туда спускаются. Есть, конечно, экземпляры, допустим, китайские, японские и американские, которые могут спускаться до 10 и более тысяч метров. Сначала для меня эта информация очень интересна и корисно, но все-таки меня бежит интересовать роботы у побытия. Ну, что можем мы спробовать и создать такого робота? Конечно, можем. Саша, попробуем. Ты же знаешь, с чего все начинается. <звук> Это, вы помните свои первые рисунки, первые идеи? Ну, случайно. Я малювала будинки и дерева. Ну, а я свою семью и будинки. Правильно, все начинается с самого простого: с эскиза, с рисунка. И сейчас уже у нас не такие дома, как вы рисовали, а уже у нас есть умные дома. Зверніть увагу, Саша, ти пам'ятаєш, як ми його програмували і збирали? Звичайно, я навіть а можу же. продемонструвати. От, наприклад, ми можемо відчинити двері, от таким чином, прямо як у нашому Клас! Так, і зачинити їх звичайно. Угу. Також. такие вот механизмы. Здесь еще есть контроль освещения, контроль загазованности, контроль других параметров, в том числе, допустим, влажности в ванной или в кухне, которые позволяют человеку не обращать внимания, не следить за этим. Он может заниматься своими делами, а дом самостоятельно будет следить за тем, чтобы все было в порядке. Дуже зручно. Да, очень классно. Мы здесь моделируем еще вот такие... заїзд машини в гараж з шлагбаума там, шлагбауматами так далі. Є і роботи охоронники які можуть там в будущем. Ну, цей робот якийсь не дуже симпатичний. а ось той Міша мені сподобався більше. Ну якщо чесно, то цього робота моделював я. Та й взагалі я тільки вчуся. Тож в майбутньому, якщо захочеш, то я можу створити того власного охоронця. Робота Ні, мені потрібно робота прибиральника. Ну, будь-якому разі, я врахую всі твої побажання. Добре. Чтобы спроектировать даже такой домик, который впоследствии станет одним из домиков в нашей, на нашей улице и в нашем городе, городе будущего, который мы создаем, то нужно, конечно же, провести множество расчетов. Поэтому приглашаю вас присоединиться к придумыванию названия нашего города, которое создается руками наших учеников. Ребята, вот мы и пришли в наш проектный отдел. Здесь мы проектируем наш город будущего. А это Николай, мэр города будущего. А пока он учит детей строить этот город будущего. Привет, ребята. Доброго дня. дня. Предлагаю вам присоединиться к нему, а я скоро вернусь. А щодо будущего, который ещё без названия, будет много всего интересного. А хлопці, знаєте, що там буде? Звичайно, знаю. Давайте я не спрошу. У, у місті майбутнього я зроблю великого робота-пса. А у мене буде механічна риба, яка буде досліджувати іншіх пригод. А я зроблю птаха-торнадона, який раніше жив на землі. А от у мене в місті майбутнього буде літаючий трамвай. А мій арт-робот буде розмальовувати місто яскравими кольорами. Еще в нашем городе будут замечательные сады, оазисы, парки развлечений. И все это будет роботизировано. Ребята сегодня делают роботов охранников. Саша заканчивает свою работу, но также он будет помогать тебе. А ты бы что хотела? Я бы хотела вспомнить, что готового робота. А давай спроектируем робота-садовника, который будет очень красиво поливать цветы. Правда? Ты я сгодна. Тогда приступаем. Так. Угу. так. Нам понадобится робот, угу. джойстик, так. макетная плата, такая вот беленькая, наш мини-компьютер. Начнем мы с подключения джойстика. Берем в руки джойстик. У него есть четыре контакта, которые нам нужно подключить. Подключаем их. Сначала контакт под названием ЖНД. Он самый первый у вас. Потом контакт 5В. Потом контакты X и Y. Это все мы подключаем на нашу плату, на ми мини-компьютер. Плюс и минус на белой плате подключаем. А X и Y на А0 и А1. Сделали? Нам понадобится 4 проводочка. Mm -hmm. Саша уже знает, как их подключать. Он тебе подскажет. Давай. Так. Дивись, спочатку потрібно підключити мінус до мінуса і плюс до плюса. Uh -huh. Ось цим проводком ми підключаємо до мінуса. Він ось тут, от, самий перший. Uh -huh. Так, до мінуса. І підключаємо до макетної плати, також до мінуса. Uh -huh. Червоний ми підключаємо до плюса. Ну і також до плюса. Інше підключаєш, поки так само. Следующие два проводочка у нас будут передавать положение джойстика. Да. Поэтому мы их подключаем на наш мини-компьютер. Контакты А0 и А1. Угу. Все подключили? Да. Отлично. Следующие – это моторчики от нашего макета робота. От моторчика выходят три проводочка. Один коричневого цвета, второй красного и третий оранжевого. Проводочек коричневого цвета вы должны подключить на минус. Проводочек красного цвета на плюс. А по оранжевому проводу мы будем передавать сигнал. Его подключаем на контакт номер 8, на нашем мини-компьютере. У всех получается? Да. да. Отлично. Следующий наш шаг это подключить моторчики от робота. Коричневый провод Мы подключаем до минуса. Угу. А червоный до плюса. Все Теперь у нас остались проводочки оранжевые. Ось он. Угу. От моторчиков. По этим проводкам мы передаем сигнал на мотор. Uh -huh. Поэтому мы подключаем их к плате на контакты 8, 7 и 4. 8. Далее 7. 8, 6. 1, 3, 4. Открываем программу на компьютере и добавляем блоки, которые нам необходимы для старта программы. Кто знает, что это за блоки? Первый блок, когда щелкнут по флажку. Добавляем блок под названием «Всегда». Все, осталось подать напряжение на нашу схему. Для этого нам нужно два проводочка. Один подключить на минус, а второй на плюс. Mm. Да, где-то там. Плюс. Mm. И соединить их с платой. Все, осталось только подключить наш мини-компьютер к настоящему компьютеру. Вот а цей кинетик сюда, uh -huh. а цей мы подключить сюда. Uh -huh. Пишем программу. Давайте возьмем оранжевый блок с флажочком, который у нас будет отвечать за старт. Угу. Взяли. Теперь, чтобы робот двигался всегда, нам нужен блок. Всегда. всегда. Правильно. Дальше мы пишем формулу, которая переводит наши показания с джойстика в угу. моторчик. И все. Программа готова. Ребята, запускайте нашу программу и покажите, какой робот-охранник у вас получился. Классно! Угу. Это у нас модель такого небольшого робота-охранника. Но если сделать его большим, к примеру, двухметрового роста, то это получится очень сильный защитник. Осталось сказать компьютеру, что мы подключили плату. И все готово. Класс! Все. Ничего себе! Ага. Денег живые, действительно. Звычайно, а ты наверил. Круто! У -у -у. О, неужели у вас даже что-то получилось? Да, Звычайно. Оля, я удивлен. Какого робота вы делали? Робота-подивника. А ти хочеш бачити, як він поливає цвіти? Це й поливатиме? Та ні, то можуть робити роботи лише більше за тебе ростом. Круто! Дякуємо вам! Спасибо, приході ще. До, До побачення. Всього хорошого. Пойдемте поливати цвіти. Ходімо! Ага. А знаєш, я вже не дивуюсь. Я от, наприклад, цього робота в кожного дня бачу. Це наш робот, призначений спеціально для Його ботових діти. І прибирати може. Конечно. Угу. Не віриш? Не вірю. Сейчас И навіть Сейчас поправляє. Ага, отож. Простіше простого. А тепер будемо обирати. Не хочу обирати. Ну будь ласочка. Слушаюсь, маленький чоловік. Дякую. Добре, бери швабру і убирай. Він справді може тримати швабру. Можна мені його орендувати годину на дві. Конечно, бери. Так, Віко, може, ти станеш розробником робототехніки. Я подумаю. Дякую вам, Олексію. Не за що, ще. І до зустрічі у програмі. Хочу бути. Пока, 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 пока.